Добавление звукового сопровождения — важный шаг в создании атмосферы игры. В этой статье мы разберем, как интегрировать динамически генерируемые звуковые эффекты в классическую змейку на Phaser. Вы научитесь использовать phaser.sound.dynamic effects для создания звуков прямо в коде, без загрузки аудиофайлов. Это особенно полезно для прототипирования и создания простых, но отзывчивых звуковых откликов на события игры, таких как поедание еды и гибель змейки. Версия Phaser, код и демо в этой статье рассчитаны на Phaser 3.90.0. Текст урока вы можете найти на сайте.